Всем привет! Вы на канале Планета Земля, и сегодня мы поговорим о медведках. Скорее всего, любой сельский житель расскажет об этом удивительном, хотя и нелюбимом огородниками насекомом. А вот городские жители вряд ли видели такого подземного жителя. Но за всех ручаться не буду, да и смысл? Видел, не видел, слышал, не слышал. Предлагаю изучить этого монстра и разобрать по запчастям для общего развития и понимания. А может и человеку, работающему на Земле, будет интересно познакомиться со своим заклятым врагом поближе. С глазу на глаз, с лицо в лицо. Ус-кусу. Поехали! Насекомое относится к классу крупных беспозвоночных членистоногих. Обычно длина медведки от 2 до 5 сантиметров. Но она может вырасти и до 10. Брюшко в 3 раза больше груди и головы, на которой четко заметны глаза. Толщину насекомое вырастает до сантиметра. Шипы на конце ее туловища, которые называются церками, тоже длиной до сантиметра. Кроме шипов, предназначенных для разрыхления земли, ноги имеют слуховые отверстия. Медведка имеет несколько пар крыльев, причем передние небольшого размера и доходят только до середины брюшка, а вот 2 других длинные и прозрачные, с тонкими прожилками. С их помощью она летает, но летать она не любит, но может это делать только в теплую погоду, когда ее мышцы разогреты. Высота полета от полуметра до 5, а еще она прекрасно плавает. Грудной панцирь медведки жесткий, она может использовать его как рыцарь, который опускает забрало. Еще одна особенность насекомого — ноги. Задние, хоть медведка и относятся к сверчковым, обеспечивают только короткие прыжки, а вот передние видоизменены для рытья земли. Это настоящие лопаты, бульдозеры, мощные и функциональные. Ротовой аппарат у нее как у насекомого грызущего типа, поэтому дачники часто винят медведку в уничтожении корней рассады и полезных растений. Укусить человека даже при большом желании она не сможет, не такой род. А если вы осмелитесь взять насекомое в руки, то оно может ущипнуть шипами на ногах. Так что медведки могут летать, плавать, перемещаться под землей. Так называемый универсальный солдат среди насекомых. По-латински грилотальпа, с английского кротовый сверчок, за сходство с насекомым из того же семейства прыгающих прямокрылов, которые могут издавать звуки с помощью трения надкрылий, и с животным, которое роет себе норы и имеет сильные передние лапы, и которые мы с вами разберем отдельно в одном из роликов. А вот в русском языке, как только ее не называли, насекомое получило название благодаря своему коричневому окрасу и темно-бурым маленьким волоскам, покрывающим тело, большим размером и острым черным когтям, которые расположены на передних лапах. Да и медведь по сравнению с такой красавицей-медведкой выглядит просто милым плюшевым зайкой. Другое, более теплое название — капустянка. Такое имя ей дали за то, что она очень любит поедать листья молодых капустных кочанов, ну и напоследок земляной рак за жесткий хитиновый панцирь и лапы клешни. А также иногда можно услышать и прозвище волчок. Это за то, что молодые особи имеют серый окрас и заостренные шипы на конечностях. Насекомые являются одним из самых древних видов, которые появились на нашей планете. Их останки находят повсеместно, и датируются они миллионами лет. Этот вид очень живуч и умеет быстро приспосабливаться к изменяющимся условиям той среды, где они обитают. Ареал, где встречаются представители этого вида, охватывает очень большую территорию. Западную Европу, кроме холодных стран типа Норвегии, Азию, Среднюю и Юго-Восточную, Закавказье и страны Северной Африки, Египет, Марокко, Ливию и другие. Медведка, как бы грозно не выглядела, неженка, а может просто не глупая и не любит как холодных, так и жарких и засушливых мест, поэтому живут они в той части, где есть влага, возле водоемов, в песчаных или глинистых почвах. Наиболее предпочтительно для них место, богатое перегноем, поэтому очень часто насекомые обитают в огородах, садах и клумбах с цветами, любят заболоченные места и участки с грунтовыми водами. Медведок 110 видов, но на территории СНГ живет всего 2, а в Белгородской области только обыкновенная. Обыкновенная африканская десятипалая дальневосточная одношипная и также довольно известна степная медведка, которая обитает на юге России, в Украине и ряде других стран. Так чем же так медведки насолили агрономам, которые только от одного слова подгорают как тополиный пух? Насекомое является самым распространенным вредителем плодов и овощей. Они повреждают корневую систему и всю подземную часть растений, клубни, шейку корня и даже только что посеянные семена, а также вредят саженцам декоративных
декоративных и ягодных культур, высаженных как в открытом грунте, так и в парниках. И больше всего ему по вкусу молодой картофель, кормовая и сахарная свекла, морковь, капуста, помидоры, болгарский перец, фасоль, редька, тыква, мак. А почему и не мак? Также медведке нравятся арбузы и дыни. Любит есть и молодые побеги подсолнечника, конопли и табака. От нее страдают все зерновые культуры: пшеница, овес, ячмень и рожь. А в южных районах медведка повреждает цитрусовые, арахис и чай. Помимо растений, она ест и личинки насекомых, проживающих под землей, а также дождевых червей. В общем, по сути, медведка ест, что увидит, то есть всеядно. Как правило, вредитель ведет ночной образ жизни и днем не показывается на поверхности. Вдруг рядом караулит злодей и жадина фермер. Большую часть суток проводит под землей. Весь день медведка роется в почве, проделывая ходы и съедая все, что попадается ей на пути. Насекомые издают звуки, даже находясь под землей. Таким образом, они подают сигнал себе подобным. Их ходы расположены на глубине 15-20 сантиметров и состоят из многочисленных нор, в которых они не проводят больше нескольких дней. Сеть ответвлений, вырытых капустянкой, может достигать больших расстояний. Они все время передвигаются, уничтожая урожай своими мощными челюстями. Ученые выяснили, что их стрекотание многократно громче, чем у кузнечиков или сверчков. Человеческое ухо способно улавливать эти звуки с расстояния более чем полукилометра, но только в вечернее время. Ночью они выползают на поверхность земли с целью отыскать новый участок, на котором есть еда. В случае необходимости насекомые могут преодолевать большие расстояния. Не забываем, они отлично летают и плавают. Но несмотря на ужас, который наводит медведка на фермеров, как и любое другое насекомое, медведки становятся добычей самых разных хищников. И их немало. Это и грачи, скворцы, аисты, удоды и вороны, ежи, ящерицы, кроты, землеройки, жабки и лягушки. А муравьи и жужелицы поедают личинок и истребляют яйца, отложенные взрослыми особями. Бактерии и паразиты тоже играют немаловажную роль в уничтожении медведок. Они попадают в их организм, что приводит к распространению инфекции и гибели насекомого. Опасны для них и грибковые заболевания, которые атакуют насекомое во время зимних холодов и в период оттепелей. Патогенные микроорганизмы способны вызвать гибель целой популяции. И несмотря на это, медведка сама может уничтожить не только картошку или морковку, но и такую страшную болезнь, как туберкулез. Благодаря этому ученые Китая давно применяют целебные свойства для лечения этой страшной болезни. Исходя из их исследований, возбудитель страшного заболевания погибает, как только попадает в медведкин организм. В теле медведки содержится фермент фераза, растворяющий оболочку туберкулезной палочки. Роясь в земле и прокапывая ходы, медведка способствует обогащению почвы кислородом. Да и рыбаки, кто в теме, всегда за. Она может служить в качестве приманки во время ловли рыбы. Находясь в естественной среде обитания, медведка поедает личинки других насекомых, чем поддерживает баланс и защищает растения. Того же колорадского жука уплетает за обе щеки, только вот обязательно с гарниром, на которое, как полагается, к жуку картошечка. А в Юго-Восточной Азии медведок частенько употребляют в пищу. Ее жарят, тушат и даже маринуют. А для улучшения вкусовых качеств щедро сдабривают масличком, да с приправами. Так что, если разобраться, медведка не просто лютый враг, но и несет полезную нагрузку. А есть еще столько всего полезного, что делает она, но мы об этом не догадываемся или просто не замечаем в погоне за хорошим урожаем. Смотрим, слушаем, записываем, подписываемся. Не забываем ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает продвижению. С вами был канал Планета Земля.